Це Чудово, особливо коли є люди, які допомагають її здійсненні. свято дитячих мрій це соціальний проект, який покликаний здійснювати мрії, побажання дітей із будинків інтернатів та малозабезпечених родин. Головна задача проекту це допомогти дітям повірити в себе і в свою мрію. І ми як завжди, не могли остатися безразличними. находимся на таком социальном проекте, как «Свято дитячих мрій Чего ты сегодня решил вытратить свой час и приехать сюда? И мало того, чтобы быть ведущим этого свята. Вы знаете, это замечательная возможность друг другу помогать. Вот я уже неоднократно говорил, что наша сила в единстве и помощь друг другу – это правильно. Тогда мы будем сильнее, как и государство, как нация. Как, ну, в целом мы будем укреплять генофонд таким образом акция сегодняшняя, это помощь деткам, а я считаю, что ну, кому еще помогать деткам, как не нам. Ты настоящий музычный виртуоз, тебе знает вся Краина. Скажи, пожалуйста, что бы ты пожелал детям, которые сегодня мали мечту выйти на сцену, стать, возможно, співаком, спевачкой, музыкантом, возможно, актером. Твои пожелания этим детям? Вы знаете, я скажу так, что Мечтайте, мечтайте, еще раз мечтайте, но есть одно но. Одной мечты недостаточно для, для осуществления цели. Поэтому мечта умножить на работу получается цель. То есть детки должны это очень хорошо понимать, что нельзя ли уже на диване и мечтать, ум, я хочу певцом быть, вот, а при этом ходить где-то там болтаться по подворотням и ничего не делая. Детки должны понять, что тот труд, который они прикладывают, например, да, там друзья могут играть в футбол, и им может быть обидно, идя в музыкальную школу, идя на какую-то спортивную секцию. Но потом с возрастом эти дети скажут спасибо своим родителям за то, что они не были там, не гуляли по подворотням, а ходили в эту музыкальную школу и так далее. Работа, работа, еще раз, работа, ну... Как ты достигал своей мечты? Как это в твоем жизни? С чего началась твоя любовь, твое кохание к музыке? Ну, наверное, с подарка бабушки такого музыкального инструмента, как металлофон. Это маленькая штучка с металлическими пластиночками, и я, значит, брал чайные ложки и по этим пластинкам выстукивал мелодии, которые я уже слышал. То есть, ну там в возрасте пяти лет я, я мог повторить, в принципе, простые мелодии, которые я слышал. Ну и родители, родители решили отдать меня в школу. дівчат почути справжню класну новорічну пісню. Заспівайте? Давай. Давай. Ці дівчата, наші описки для вас. Но ви співали про здійснення А про що ви мрієте? Мріємо про те, щоб наша, наш гурт став е, талановитий та популярним на весь світ. Ще наша пісня про те, е, про те що ми всі. Хочемо, щоб на воріт до всіх е, прийшла любов. І ця любов не тільки прийшла на новорік, а була кожен день. І це не залежить від нашого е, юного. Е... Віку, тому що любов може прийти до кожного, і вона в кожному серці. Ви великі молодці дівчата. Я бажаю вам здійснення усіх, усіх, абсолютно усіх мрій. Дякую вам. Сегодня вы стали участником такого проекта, как «Свято дычать мри». Как часто вы посещаете такие мероприятия? Я скажу, что очень часто я посещаю детские мероприятия, особенно детские вокальные конкурсы. После «Фабрики» меня начали приглашать в качестве жюри, педагога вокала, и даже мастер-классы мы проводили. И, безусловно, это, это что-то другое для меня, потому как я очень мало до «Фабрики» выступала для деток. Они открыты. Они готовы все слышать, все, все принимать. И это, конечно, ну, очень радует и вдохновляет. Им все всегда нравится. Ты можешь только появиться, это уже хорошо. Если ты поешь, это для них просто что-то неописуемое. Какая у вас была детская мечта? Я хотела стать хореографом, профессиональным хореографом. Я занималась 11 лет бальными танцами, и на протяжении 11 лет я мечтала о том, что я буду хореографом. Ну, как-то так вышло, что судьба повела, что, наверное, мне ближе быть в музыке, но я не упускаю возможность показать зрителю, что музыку можно транслировать как и через голос, так и через тело. дома, ты поддерживаешь такие благодейные акции, выступать уже на э, проекте «Свято дитячих мрій уже не вперше. Я, под, я поддерживаю всегда мероприятия, где я вижу, что ко мне нормальное отношение идет человеческое, и мне приятно с этими людьми работать. Тогда я с удовольствием открыт. Если это в прошлом году была песня, просто песня, то сейчас это идея. И э, они прислали мне, просто они узнали об, этом, об этой моей песне, об этой моей миссии. И прислали мне просто напетое э, на, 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 во время репетиции они спели. Я смотрел и плакал, и смеялся. Это было просто с ума сойти, как круто. Вот. И тут же мы решили это все оформить, как бы вместе сделать такое выступление. Как часто выступать на благотворительных концертах, акциях? Если честно, к сожалению, не очень часто. Я даже не знаю причину. Может быть, может быть, потому что я еще не настолько известна, что вы меня приглашали, а может быть, так как-то ну, такие обстоятельства сложились. Но сегодня я очень рада. И я очень рада, что я подключила деток с собой выступать. А вот давно вы вот придумали такую идею работать с детьми, выступать на сцене? Нет, она вообще получилась очень спонтанно. Мне хотелось, но все время как-то я не могла сообразить, как сделать, или это сделать шоу театральное, или какие-то танцевальные постановки. А вот недавно моя очень хорошая близкая подруга Леся Патока говорит, обрати внимание, есть очень хорошие детки, Open Kids. И я, как насмотрелась их видео, всяких очень качественных, посмотрела, какие они харизматичные, как они двигаются, как они себе подают, как они поют, самое главное. Это уже такой прогрессивный коллектив. Они очень маленькие, но очень талантливые. И мы буквально за две репетиции сделали песню. Во-первых, это дебют сегодня презентация песни Christmas Time. И мы впервые выступали ну, вдвоем. Вдвоем я имею в виду, что коллектив и я. Вот. И я счастлива, правда, потому что они очень красивые. И дети это всегда такая очень хорошая энергетика и для тебя на сцене, и для зрителей. Я надеюсь, что они оценили. Я, я очень счастлива. Я безумно рада, что я с ними познакомилась, что мы так посотрудничали. Я думаю, что у нас там уже некоторые заготовочки есть. И мы порадуем еще всех. И себя тоже. Вы начали свой путь на большой сцене. Расскажите, какие планы у вас на ближайшее будущее? Ну, в принципе, я. Я считаю, что то, что со мной произошло, это нужно считать каким-то стартом определенным. Вот, поэтому у меня очень много творческих планов. Я не собираюсь останавливаться. Я думаю, что если очень много работать, стараться, потом в итоге может что-то получиться. Есть э, много всяких, я бы сказала, чертежей. Вот, поэтому э, я не люблю говорить о вещах, которые только планируются. Я лучше расскажу, когда уже будет постфактум. Сегодня выступало очень много деток. Можете сказать, что у кого-то будет действительно а, будущее. Артистичное именно вот посмотреть на ребенка, сказать, вот артист настоящий, уже сложившийся. Вы знаете, я не могу вот так вот, посмотрев на ребенка, сказать наверняка, потому что я считаю, что мы результат того, сколько мы работаем и как мы думаем. Поэтому если ребенок при помощи, конечно же, наверное, своих родителей в чем-то, ну, помощи и поддержки, будет развиваться, работать и, знаете, растить то зерно, которое в нем посажено, то все возможно и все получится. Вот. Главное, что сейчас они наверняка делают делают это с любовью и со стопроцентной отдачей. И мне кажется, если оставить вот это детское отношение к тому, что ты делаешь, вот это, знаете, детское рвение какое-то к делу, которое тебе нравится, то все обязательно получится. А перед кем приятнее выступать? Ну, честно так говоря, откровенно. Я очень люблю детей. Я безумно люблю детей, потому что считаю, что, в принципе, у детей не может быть ничего негативного. Это, знаете, это как комочки искренности и открытости. Вот. Но, но петь мне просто нравится петь, и мне нравится дарить что-то людям и какой-то смысл вкладывать в песни. Вот. А дети, взрослые, я просто люблю петь, вот и все. Скажи, будь ласка, ты только почала свій такий величезний творческий шлях, чому знайшла час прийти на социальный проект свято дитячих мрій? Стараюсь поддерживать такие мероприятия, потому что деткам, которые здесь некоторые присутствуют, им на самом деле сложно жизни. И поэтому, когда им ну, приятно сделать какой-то сюрприз, какой-то праздник, и очень приятно, что люди есть, которые организовывают это. А, поэтому, ну, конечно, поддержу с удовольствием. Дуже мало коллег украинских селебритис, они поддерживают подобные проекты. И как ты считаешь, что ты станешь дуже дуже известной, ты будешь все-таки находить час для того, чтобы определять свою увагу детям, детям нужденным? Попытаюсь, конечно же, всегда найти в своем графике время и обязательно выступить для деток. Вот, вот в таком вот в таком формате. Здравствуйте. Знаю, что в прошлом году вы, а, участница, победительницы проекта «Свято-двенчачьих мри», подарили поездку в Италию. А в этом году какой подарок приготовили? В этом году мы подарили поездку в Чехию. Э, тоже победительница. Это была леди Кобл. Он прекрасный голос, молодой, талантливый человечек. Как часто вы принимаете участие в таких акциях и такие подарки дарите детям? Но ну, по мере нашей возможности. А Во всяком случае, этот конкурс мы поддержим уже второй год. А еще какие-то благотворительные акции посещаете и принимаете участие? Вы знаете, небольшого уровня, скажем так, на местном уровне, в небольших городах, да. То есть очень часто... Мы выступаем или спонсорами, или дарим небольшие подарки. Допустим, в городе Николаеве есть один детский дом, в котором действительно учатся прекрасные талантливые дети. А какие у вас были детские мечты? Здесь много пирожного. По-моему, мне это удалось. У меня было большое желание путешествовать и быть путешественником. Вот эту мечту я свою сбыл. сподіваюся на те, що ви також не залишитеся байдужими. Мрійте, творіть і обов'язково любіть. Присоединяйтесь к нам, приймайте участь в виконанні життя дітей нашої країни. До скорих зустрічей.